Всем привет! Сегодняшняя тема: камин в современном доме, нужен или нет, насколько это актуально. Первая причина, по которой стоит построить камин у себя дома, это эстетически красиво. Камины нравятся всем. Во всяком случае, я не знаю таких людей, которым бы они не нравились. Но на этом явные плюсы от камина заканчиваются. Давайте разбираться почему. Помимо красивого внешнего вида, камин по идее должен приносить практическую пользу, например, обогрев дома, но в этом есть несколько минусов. Нормально обогреть камином можно далеко не каждый дом. Дом должен быть теплоемким и хорошо утепленным, чтобы долгое время сохранять накопленное лучистое тепло от камина. Если же у вас дом продувается всеми ветрами или у вас каркасный дом, то нагреть его будет трудно, он будет быстро остывать. Также обогреть дом в 120 квадратов и обогреть дом в 250 квадратов – это далеко не одно и то же. Чем больше дом, тем труднее это сделать. Камин – это локальный источник тепла, и в дальних комнатах всегда будет холоднее, чем в комнате с камином. В современных домах, как мы знаем, комфортный микроклимат достигается за счет системы отопления при помощи радиаторов, теплых полов, конвекторов и так далее. Вся эта система работает в комплексе и обогревает наш дом равномерно. И если мы задумали использовать камин как резервный источник обогрева, то не лучше ли будет использовать генератор, который запитает всю систему отопления и создаст более комфортный микроклимат во всем доме? Использование камина – это постоянный, трудоемкий и немного грязный процесс. Мало кому нравится постоянно таскать дрова. Если вовремя их не подложить, то температура упадет. Вместе с дровами также тянется ссор, да и камин постоянно приходится чистить от золы, которая хоть где-нибудь, как обычно, да просыпется. Самый большой минус для каминов – это высокая цена. Конечно, бывают разные камины, но их объединяет одна общая проблема – это высокая цена. Под тяжелые каменные камины вообще приходится возводить отдельные фундаменты. Какие выводы мы можем сделать? Стоит ли делать камин в современном доме? Если вы хотите себе создать резервный источник обогрева, то скорее всего нет. Если, конечно, вы не живете в лесу и другого способа у вас нет, то камин – это решение. Если нужна эстетика и вас не смущают перечисленные минусы, то делайте камин обязательно. Камин — это очень красиво и круто. Если нравятся камины, но вы не готовы мириться с перечисленными минусами, то есть решение. Можно обустроить камин на закрытой или открытой пристроенной террасе к дому, либо вообще на отдельной барбекю-зоне. Пишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Подписывайтесь. Всем пока!